областную организацию партии Удар Виталия Крючков по поводу невыплат оплаты труда по прошедшим выборам год назад. Мы долго ждали, ждали обещания, ждали, ждали, и нас надоело, мы решили действовать, поскольку иначе просто это уже переходит все границы. Просто-напросто такое бездействие партии, которая себя ну, так скажем, дислоцирует как и демократическая и так далее. Текст обращения, он, в принципе, везде есть. Здесь мы собрали подписи тех людей, которые смогли приехать в Житомир, в Житомирской области. И собираемся его вручить. Сколько Сейчас вы не собираемся... грошей вам на Житомирщине? На Житомирщине мы цифры собираем. Но в любом случае на каждом округе не меньше 50 тысяч. Сколько округов в Житомирщине, можете посчитать. По в любом а случае, в любом житомер? Нет, я сам не Житомир, я координатор всеукраинской акции. Я сам из Макеев. Я решил объединить разрозненные усилия отдельных людей, отдельных организаций по этому поводу. В Фейсбуке существует уже год группа, ударки Далова называется, вконтакте, в Фейсбуке, масса людей, которые... их уже много. Их реально много, и мы хотим все-таки чего-то добиться, вот какого-то ответа от, от, от Виталия по этому вопросу поскольку нас мы ждали этого ответа вот хоть какого-то вообще нас просто не замечают. А, скажите, все, а чего так долго думали? Цидерит прошел. А мы долго не думали. Мы долго не думали. Мы... Процесс шел постоянно. Постепенно, постепенно, постепенно разрозненные движения по этому вопросу были. Но Сейчас вы ну, решили развернуть уже всеукраинскую акцию, чтобы это действительно об, обратили на это внимание. Мы не уверены, честно говоря, уже в данной ситуации, что с нами рассчитаются, но по крайней мере другие люди должны об этом узнать на будущее, потому что это не последние выборы, я думаю, в которых Кличко будет принимать участие и его партия. И чтобы люди знали, просто, как обращаются с теми людьми, которые работают на эту партию. Скажите, а кто финансует акцию «Стребогрощи» ездить по всей стране, а... Значит, людей все возить? Все люди, которые здесь находятся, приехали сюда за свои гроши, в том числе и все делают все за свои деньги. Сколько ну, стоит квиток из ну, Донецкой области? До 43 геоны до Днепропетровска, из Днепропетровска до Киева. Ну, ты пока 120 гривен больше на билет. Это не такие уж большие деньги, поэтому говорить об этом просто ну, несерьезно. Нас обидели сильнее, так скажем. Я готов потратить свои заработанные деньги знаете, на это, то, чтобы как-то вас Я считаю, это своим...